Мне не нужно громких фраз и обещаний на показ. Я читаю все в дыхании, в паузах между здесь и сейчас, когда молчание не давит, а согревает изнутри. Я понимаю, это больше, чем тысячи слов любви. Когда не нужно слов, я понимаю, это мы. Когда спокойно и тепло, и мир становится другим. Когда не надо объяснять, что чувствует моя душа. Я знаю точно, рядом тот, с кем можно просто быть собой.